баскетбольного клубу Одесса. Денис, твое бачение сегодняшнего матча, ну, в принципе, комментарии. Ну, как бы с точки зрения турнирной таблицы для нас уже этот матч ничего не решал. Мы уже сделали, выполнили программу минимум, вышли дальше из группы в кубке. Вот на этот матч у нас было поделено равное количество времени на всех игроков и нарабатывали свои элементы для будущих предстоящих игр? А, что до заданий, да, вот с таким заданием был шанс у него на Ну, конечно, был, но опять же, как бы уже пройден какой-то этап тяжелых игр. Вот, много игр подряд было, предыдущий выезд был тяжелый, как бы все игроки, в принципе, устали. И был момент, но как бы Черкассы переломили, и там уже все решилось. Добро, спасибо. Спасибо. Олег Юшкин, главный тренер баскетбольного клуба Одесса. Олег Александрович, ваш на сегодняшнего матча? Поздравляем Черкасы с заслуженной победой. Ребята играли совершенно с противоположным настроем, чем мы. Ну, это как бы ожидалось и было понятно. После того очень напряженный, в первую очередь, эмоционально, но и физически отдали ребятам много сил победы над Бутевельником. А после того, как, естественно, уже с первого места мы вышли из группы, было понятно, что настроить игроков на эту игру будет очень непросто. Поэтому мы приехали в день игры за несколько часов до игры после долгой дороги и постарались тех игроков, которые в предыдущих играх были наиболее загружены в игровом плане, дать им, скажем так, небольшое игровое время, вот, ну и проверить, как будет выглядеть наша молодежь, либо те, кто играет поменьше. Что могу сказать по итогам этой игры? 25 это есть, 25. То есть, знаете, в какой-то момент сложилось такое впечатление, что наши ветераны должны будут играть до 40 или до 50 лет. Так поздравляю Черкасы с заслуженной победой, ребята, с совершенно иным настроем играли, забили 15 трехочковых, по-моему, я давно не видел, чтобы команда с таким такое количество. Как им позволили сыграть в защите, так команда и сыграла. А, Загляни, какое задание вашей команды в Кубку Украины. Ну, знаете, если бы мы не выигрывали пять предыдущих игр, наверное, бы мы не ставили перед собой наивысшие цели. Самые наивысшие. Спасибо Спасибо. большое. Игорь Семенович, игрок баскетбольного клуба Черкасский МАП. Ивас, в твое видение сегодняшнего матча, как считаешь, за счет чего удалось удержать эту довольно важную победу для твоей команды? Сегодня, наконец-то, у нас была команда. И выиграли. Это была командная победа Боролись за каждый мяч и в нападении, и в защите, и был результат. А насколько важен был этот матч для твоей команды? То есть, что говорил тренер перед этой игрой? Для меня и для всей команды это был очень важный матч выиграть, чтобы почувствовать вкус победы, чтобы бороться дальше. Через пару дней у нас уже следующая игра против очень сильного противника. И если мы будем так продолжать работать на тренировках и в играх, тогда, я думаю, мы можем побороться с любым. У вас была довольно длительная серия без побед. Сейчас в Кубке Украины смогли поддержать две важные победы, выйти дальше, как считаешь, в моральном плане, сколько важны эти победы? И это очень важно, потому что длительно проигрывать это очень трудно психологически, потом собраться на каждую следующую игру. И сейчас у нас две победы подряд, так что надо, надо также продолжать. Спасибо, если нет вопросов... Максим Михайлович, главный тренер баскетбольного клуба Черкасский МАП. Максим поздравляем вас с перемогой. Традиционное первое вопрос. Ваше видение этого матча? Ну, Во-первых, хочется поздравить прежде всего болельщиков, руководство клуба, игроков. Это была хорошая игра, хорошая победа. И я думаю, что мы смогли завести и заставить поверить в себя наших болельщиков. И будем стараться продолжать Продолжать как бы, в таком же духе. Чикул что молод, после того, как у нас заявилось на Майданчике, потому сейчас перевагу, супервал, вообще избишь их. Ну, они, в принципе, постоянно выходят неплохо на площадку. Это единственный провальный матч для них был, как-то он получился тяжелый психологически в Запорожье. Потому что это был первый матч, где действительно я запустил их в середине игры, когда еще ничего не решено, и как бы от них зависела игра. А так они выходят постоянно довольно уверенно. Хотелось бы, чтобы также они продолжали. Они очень, очень хорошо работают на тренировках. И я думаю, что то, что они играют и не боятся, это следствие прежде всего уверенности в себе, которую они зарабатывают на тренировках. Задавал вам вопрос Олегу Юшкину, вам так само поставлю его. Какие задания вашей команды у Кубка Украины? Ну, задач не было изначально никаких, как бы, поскольку ну, происходили у нас перемены на тренерском мостике, то эти игры рассматривались как э, плацдарм для старта команды, как э, игры, в которых можно было как контрольные игры. Сейчас, конечно, если мы вышли в четвертьфинал, то, конечно, мы хотим побороться и занять как можно более, высшее место.